Ежегодно Василий Гаязович Шахразеев приезжает в Москву и проводит координационное совещание организаций Центрального округа. Туда входят близлежащие наши области, города. В данном мероприятии приняли участие Тверь, Рязань, Иваново, ну и также несколько городов. Очень такая конструктивная беседа. Мы у Василия Гаязовича получаем установку, заряд, в каком направлении двигаться, вектор политики. Ең мөһиме инде бу теге отчет түгел, безнең өчен ең мөһиме менә тагын исән сау булып бергә җыелып, үзебезнең ел дәврендә эшләгән үрнәкләрне хезмәттәшләргә җиткерү. Быел бөек шагыйребез Габдулла Тукайның 140 еллыгы. Һәм бөтен дөнья татар конгрессына әгъза булып торучы Россиянең 78 төбәгеннән һәм 48 чит илдәге татар иҗтимагый оешмаларының бөтенесенең дә планнарына, шул исәптән сезнең дә оешмаларыгызның планнарына, эш планнарына Габдулла Тукай белән бәйле бик күп чаралар кертелде. В своем выступлении я заострил внимание на 5 вопросах. Первое. Это нам нужны в помощь все хазаряты. Все хазаряты, вот здесь выражение «должны», может быть, не политкорректно, но у нас есть пожелание и просьба к хазарятам татарским, чтобы вягаз был на татарском языке, и чтобы во время вягаза они говорили, особенно нашей молодежи, что есть родной язык матери, что нужно его сохранять. И ведь во многом татарский язык сохранился в средние века благодаря хазрятам. Также я заострил внимание на том, что нам нужна установка. Вот председатели общественных организаций, конгрессов, автономий не всегда понимают, что от них нужно, в каком направлении двигаться, вот, что главное, что не главное. Поэтому они на какие-то мелочи отвлекаются. Вот что главное, что они должны делать. Поэтому вот эти моменты тоже очень важны. Чем отличается наша организация вот, в период СВО? Мы собираем, значит, семьи, в которых погибли воины. Это родители, это вдовы. Вот мы их собираем, с ними разговариваем. Прежде всего, они между собой разговаривают. Они знакомятся, им это очень полезно. Какие-то у них есть пожелания, у нас бывают всегда представители администрации. Поэтому вот я бы тоже рекомендовал другим председателям автономий, конгрессов, чтобы также была работа, велась с вдовами, с семьями потерявших бойцов. Biz maktablarga girib shuni anlatsak bit yaxshi bo'lar edi общественникlarga. Narsa bular yo'l boshlamasa SVO, narsa bugun bular edi mana 4 yil o'tdi. Shulay bit endi. U bit SVO bizning podyezdga kirib bizning uyga kirar edi endi. Shulay bit endi. Onasi endi mana bizning Tataristonda biz uyushtirdik shunday bor yoshlar uyushmasi, ular maktabda o'qiydilar, kollejda bizning filial endi. Mana biz ular, значит, biz hozir jiyamiz периодически kvartalga bir mana shunday oilalar, SVO soldatlar pogibli edi, da, mana o'lganlar. Onda xotinlari ularning kela, aytganislari kela, tuganlari kela, u bik og'ir kishilar endi bo'lay aytganda,
Ну, яра инде менә соңгы 2 кичтә менә 60 без җыйдык шундый гаилә. Сезнең воспитанниканда Беляев Радмир Илдарович сезнең чалгы җегете я шул килеп ничектер менә шундый сүзләр табып, нитеп инде менә шундый без аны ештырабыз, алар безне поддержка ясый инде. Менә гаиләләр белән, хатыннар белән, әтиәниләр белән шул үлгән җегетләрнең инде без эш алып барсак яхшы булыр иде. Во-первых, алар үзара танышалар, үзара аралашалар. Ничектер менә аларга менә ул шул чаралар аларга бик кирәк аларга. Вот. Ondan sonra инде менә Ван Нурман да әйтте, шул менә полпредсның шул оештырган сезнең менә встреча президентов инде берсе, икенче шулар күбрәк булсын ди, хотя бы 2 тапкыр җылга, потому что безнең менә Рустам Нургалиевич килеп монда, bütün татарларны җыеп, монда бит татарлар Самара, Саратов, Ульяновск, Архангельск, менә ул как-то bütün яшьләрне җыеп бергәләштереп китә иде. Менә как-то шундый фикер күптән инде ул бар, менә 2 тапкыр җылга килсә бик яхшы булыр иде. Мы заострили внимание на том, что сейчас у нас идет 26-й год. Нынче все это, конечно, закончится. Закончится, и никто не сомневается с нашей победой. И к нам домой вернутся наши бойцы. У кого-то ранения, нужны будут протезы, у кого-то психологическая ситуация, трудоустройство. И наша задача общественников, чтобы они все влились в общественную жизнь, в мирную жизнь. Мы должны всех их контролировать в плане, чтобы они приходили на наши мероприятия, участвовали в наших мероприятиях. Какие-то вопросы трудоустройства, возможно. Поэтому вот уже сейчас нам, общественным организациям, надо к этому готовиться. И последний вопрос такой. Вот у нас есть интернет-пространство. Возьмем, например, у нас или YouTube, или Макс, или Telegram. Вот мы проводим там программу, мы проводим там политику, мы там размещаем наши ролики. Эти ролики, это размещение, эту политику мы назвали «Орешник». Орешник. Пусть все председатели автономий, руководители конгрессов присоединяются к нам, к нашему орешнику. Нужно говорить правду, нужно разоблачать все эти западную пропаганду. Идет сильнейшая борьба за умы молодежи, хотят затуманить мозги нашей молодежи. Поэтому мы должны объяснять, что такое СВО, откуда оно появилось, что это вынужденная мера. Вот этой работы не достает. Пусть посмотрят наши сайты, и будет все ясно. И последнее пожелание у нас есть. Вот мы в год посещаем до 50 школ. До Нового года 30, вот сейчас 20 посетим, и так каждый год. Мы разговариваем с детьми. Вот дети, которые учатся сейчас в 10 классе, когда СВО началось, они учились в 6. Они не знают истинную причину, эту вынужденную меру, почему это СВО началось, как оно проходит, какие цели, задачи, какие были угрозы в наш адрес, если бы СВО не было. Оно бы пришло к нам в подъезды, к нам в квартиры пришло бы, это пропаганда. Мы сторонники традиционных семейных ценностей. Мы сторонники религиозности, мусульманства, православия. А это сатанистская пропаганда. Вот мы должны противопоставить ей свои видео, свою разъяснительную работу и свое живое общение в школах.